Таким газом, який є складовою природи то парникового ефекту, це вже, ви вже говорили, що це СО2, якщо випадали вже також метан і оксид азоту. Це саме з такі складові, які добре. Сильно впливає на парниковий ефект. Казалось би, що він, цей парниковий ефект негативно по всьому на все влягає. Але ж ні Якщо не буде зовсім парнікового ефекту, то наша температура на нашій планеті буде менше десь на 15 градусів. От як сьогодні було в нас приблизно 0. то если бы не было оправданного эффекта, то у нас бы было бы минус 15. Ну, это было бы Но он должен быть в своих, в своих рамках. Мы выделили понятие для себя, значит, это очень и очень много. Начали таять ледники, начались изменяться климатические условия, погодные условия. Это лето мы с вами пережили, аномальная жара, речки начали высыхать, вы видели по нашему южному Бугу, значит, для своей деятельности люди начали забирать воду, плюс аномальная температура, высыхание речек и так далее и тому подобное. Поэтому этот вопрос очень и очень серьезный, и этот вопрос требует очень внимательного к себе внимания. Значит, по последним данным ученых, Значит, примерно 6 тысяч лет э, насчитывает наша с вами человеческая цивилизация. Это то, о чем мы можем говорить, что 6 тысяч лет существует письменность, существует государственность и так далее и тому подобное. Вы знаете о том, что пирамиды, э, построенные в Египте, насчитывают более 4 тысяч лет. А государственные образования, такие как еврейское государство, такие как древнекитайская, древнеиндийская, насчитывает примерно 6 тысяч лет. Так вот, за последние 30 лет, здесь мы отнимаем минус 30, получается 5000, тысяч, если я что-то неправильно напишу, вы мне подскажите, 5 970 лет. За существование нашей цивилизации осознанной, человечеством было нанесено вреда больше, за вот эти 30 лет, чем за 5970 лет существования нашей цивилизации. Поэтому руководители больше чем 150 государств собрались в Париже и обсуждают, как быть дальше, как жить дальше. Вот. И все начинается с того, что каждый из нас, каждый из вас должен осознать, что отношение к экологии имеет очень и очень большое значение. Если не рассматривать Земной шар в целом, хотя мы являемся составной частью, а рассматривать только нашу Украину, то мы все с вами знаем, что это шар и так далее и так далее. Значит, ну так как я живу, мы с вами живем в Северном полушарии, значит, от центра Земли, где находится э, ядерный реактор, там происходит ядерный процесс, там э, в ядре э, все находится в расплавленном состоянии. Вот. Расстояние до Северного полюса, если мне память не изменять, 6356,9 километра. Так? вы знаете о том, что земной шар, он не шар, а он приплюснут и имеет форму такой не ярко выраженной груши. Вот здесь вот северный полюс, он чуть-чуть такой, как матрешечка, как груша, вот такую вот форму имеет. Вот. И то, что э, нам говорят, что экватор там примерно 40 тысяч э, километров, это действительно так, но он чуть-чуть больше, чем 40 тысяч километров. А если взять вот так вот, расположить, э, то есть провести не по экватору, а по полюса соединить, то это расстояние получается 40 тысяч восемь с половиной километра чуть меньше, чем по экватору. Но в связи с тем, что Земля наша вращается против часовой стрелки, если мы смотрим с северного полюса, северного полюса, вот так вот она вращается, с запада на восток. Благодаря этому природа предусмотрела, значит, с северного полюса идут электромагнитные линии, которые входят в южный полюс, вот это северный, вот это южный фонус. Вся наша Земля покрыта вот этими электромагнитными линиями. И мы живем с этими электромагнитными линиями. Это естественное наше с вами состояние. Ну так жизнь была создана. В очень такие комфортные условия. Мало этого. Если человек находится вот здесь вот на экваторе, то человек, который находится на экваторе, вращается со скоростью 450 метров в секунду. Но мы с вами не замечаем. 450 метров в секунду человек находящийся на экваторе вращается. вместе, Мы с вами не чувствуем, что мы находимся в нормальном состоянии. Мало этого, если мы с вами посмотрим солнце и Земля, то Земля вокруг, эква... вокруг солнца вращается тоже по какой-то траектории и тоже против часовой стрелки. И такая скорость вращения вокруг Солнца составляет уже 30 километров в секунду. Мы с вами чувствуем? Мы с вами не чувствуем. Мало этого. Кроме того, что есть электромагнитное поле Земли, Солнце является уже не ядерным, а термоядерным источником энергии. И вот эта энергия, эти электромагнитные линии попадает на Землю. Мы тоже находимся под их влиянием. Но благодаря тому, что у Земли есть свое электромагнитное поле, и благодаря тому, что Земля окружена атмосферой, ну, для того, чтобы не говорить там, тропосфера, мезосфера, стратосфера и так далее, я вам скажу, что жизненно комфортный слой атмосферы находится на расстоянии до 50 километров вокруг Земли. И во время вращения Земли он э, входит в движение вместе с Землей, сопровождает нас в постоянной нашей жизни. <звёк> Мы тоже с вами знаем, когда смотрим на компас, который указывает север-юг. А вот здесь, вот, благодаря э э электромагнитным земным линиям, возникает и северное сияние, которое мне довелось смотреть, будучи за полярным северным кругом. Вот. Все это влияет. Но благодаря тому, что есть электромагнитное поле, тому, что есть. Э воздушное пространство вокруг Земли, мы ограждены в какой-то степени, в какой-то мере от влияния солнечного излучения. Хотя, я вам еще такой маленький секрет, который вы знаете лучше меня, потому что 40 лишним лет заканчивал школу, если тут более 30 лет назад. Значит, когда у нас зима, расстояние до Солнца составляет 147 миллион, миллионов километров. То есть мы находимся ближе к Солнцу, но у нас зима. А когда у нас лето, Земля находится на расстоянии 152 миллионов километров. Вот. Кажется, Земля находится дальше от Солнца, а у нас тепло, лето. Благодаря чему это происходит? Благодаря тому, что наша земная ось по которой вращается, вокруг которой вращается земля, наклонена. Если это рассматривать от Такий осі, це виходить где-то 23 грамів. Оксид азоту і що у нас, також газ метан. Це основні такі компоненти, які з собою вони і цей парниковий ефект определяють. І того, чи їх більше чи менше, цей парниковий ефект буде і, на, на наш казваний, на нашого. На наш, на наш, на наш, те, що нас оточує, буде впливати. Без парникового ефекту теж не може бути. Якщо б так не було зовсім парникового ефекту, то б, от як сьогодні було у нас десь 1 градусів, то щоб не було парникового ефекту, то в нас би було мінус 15. Тобто на 15 градусів менше було температура, чим і одне. Так що він теж грає дуже важливу роль в нашому житті. Тому що нижчі температури, менше б ще не було б рослинності такої і так далі. Так що він не дуже, але в, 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 в якихось тільки яких певних межах. Не можна, щоб залишалося більше, тому, щоб не СО2. А ми це, це і, сім, і казали, щоб менше добувалося, тоді буде вугілля спарюватися на електростанції. Мы также в путешествии очень много используем такое, что спали. Даже такие, что вы можете сказать, а что мы можем сделать в этой неделе? Но а, кажется, мы, так, вы тоже можете. Слышали, что в Луках телевизор что не смотрите? Значит, значит главы более чем 150 государств встречаются в Париже по вопросу, состояние климата и как люди как человечество повлияло на изменение климата значит по данным международных экологических и здраво... организации здравоохранения значит, за последние 30 лет средняя температура годовая на земном шаре увеличилась примерно на одну целую и 0,5 градуса Цельсия. В Украине это значение составляет 0,5 градуса Цельсия. Чуть-чуть меньше. Вроде бы кажется, разница 1,5 градуса и так далее. Но как уже Андрей Васильевич говорил, значит, мы столкнулись с вами с такими явлениями, которыми никогда мы не сталкивались, чтобы наш бух обмелел ну, в частности из-за деятельности ну, и ноги, и человека. Ну и в то же время климатических условий, что вода от уреза берега ушла на 30-50 метров, а по высоте где-то примерно метр восемьдесят. Метр восемьдесят. Метр восемьдесят. Да, около двух метров. Значит, вот эти значения температуры, вот эти значения температуры, значит, если мы с вами посмотрим на развитие процесс кроветворения человека, СО тоже вредный компонент. Благодаря вот этому компоненту, вот этому окислу, поступая в разгоряченном состоянии в верхние слои атмосферы, взаимодействие с тучами влаги, которые там находится, у нас выпадает что? Кислотный дождь. Это то, что мы с вами видим. И СО то же самое. Но самым вредным является оксид азота. Его некоторые разновидности. Мало этого, вместе с дымом, который... Вы знаете что, о том, что высота нашей трубы 250 метров? Нет, нет. Да. нет. Да. Значит, у нас две трубы. Две трубы. Одна 253, по-моему, а вторая 257 метров. Значит, это сделано специально. Почему специально? Согласно учету ветру розы ветров. Значит, одна труба сделана чуть ниже, другая чуть выше, для того, чтобы во время выброса в атмосферу, значит, этот, одна труба не задавала другую, одна сделана выше, другая ниже. И эти все окислы вместе с частичками золы, пыли, разносятся в округе. И эта пыль, вот эта зола и вот эти окислы в соединениях падают начиная от самой трубы, самые крупные частицы, а самые мелкие частицы разносятся на расстояние в зависимости от погодных условий. На сколько? На тысячи километров. Но основная масса выпадает где-то примерно в радиусе от 14 до 150 километров. Кроме этого, при работе нашей тепловой электростанции